как для моего прадеда закончилась Великая Отечественная война. Или Вторая мировая, кто его любит называть. Значит, э, после ранения на Сапунгаре э, его выписали из госпиталя. И, в общем, он попал в действующую армию обратно. И нужно было штурмовать реку, форсировать реку. То ли конец ноября, то ли начало декабря. В общем, вода была очень холодная, но еще льда не было. И когда мне тяжело было в жизни, я всегда представлял эту ситуацию, то есть это моему прадеду было как раз там, 42 года, и то есть на том берегу пулеметы, и вот надо на плоту, на подручных средствах форсировать реку. И какая ситуация, вот впереди пулеметы, под плотом ледяная вода, э, сзади э, храбрые комиссары тебя подбадривают, и вот нужно идти Вперед. И, в общем, что, э, ну, не знаю, ну, то, что же со бабушки, да, то есть его дочери. Плод их то ли перевернулся, то ли что, ну, там же шо, и мины были, и пулеметы. Короче, он попал в ледяную воду, не доплыл до того берега. И вернулся на обратный туда, к, к храбрым комиссарам. И, э, ну, там они где-то сгруппировались, кто остался там из их роты. Ну, как бабушка говорит, что из роты, потом почти никто не выжил. Но ну, а что потом произошло? Они вылезли из ледяной воды, и старшина каждому выдал по кружке спирта. И ты, у тебя было два варианта. Либо выпить, либо обтереться спиртом, потому что ну, переохлаждение. И ну, большинство, ну, да, все, кто были там, они либо то, либо то сделали, но что такая байка семейная, что мой прадед выпил эту кружку и пошел к старшине и сказал, что он ее разлил и попросил еще одну. Но поскольку очень много не вернулось, да, то а старшине как спирт выдают, ну, соответственно, сколько личного состава. То есть у него был большой запас. И он дал еще одну кружку. И получается, мой прадед там единственный, кто и выпил, и он потом этой кружкой он обтерся спиртом. Ну, а, как говорит бабушка, да, шо, в принципе, почти все там, кто вылез, они потом умерли от переохлаждения, от воспаления легких. Но ну, это я уже потом понимаю, что, наверное, что они не сразу там, там вызвали такси, поехали в тепло, или там залез в машину, включил двигатель, прогреваешь там. Ну, это там сидишь на берегу, что костер разжигать нельзя, ждешь там какую то эвакуации или пешком идешь, ну, наверное, ж, там в теплое место ты попал аж на следующий день. Все это время в, холодной, в, ледяной одежде, холодной, мокрой, ну, короче, ну, понятно, что он попал потом э, в этот в госпитале, ранение у него было, но эта война так для него закончилась, но это для меня всегда вот что... Все в жизни относительно, да, сложности, трудности. Вот можно под, под пулеметами плыть на тот берег, ледяная вода. Но проявил смекалку и выжил. Сказал, что кружку со спиртом перекинул. Ну, я так понимаю, старшина там тоже был свой человек. И дал вторую, потому что, скорее всего, было в той ситуации не жалко. А потом расскажу, как ну, дедушка один и второй воевали.